Всевышний испытывает людей их неспособностью достичь некоторых вещей самостоятельно, без обращения к Нему. Одно из таких испытаний – успех в любви между влюбленными. Все люди на земле гонятся за миражом любви, но не находят его. Они не обретают счастья ни в отношениях, ни в браке, ни в разводе, ни в одиночестве. Это похоже на лошадь, бегущую за морковкой, подвешенной перед ней на палке, прикрепленной к ее же спине. Истинное счастье в человеческой любви доступно лишь верующему, понимающему законы своего Господа. Но даже такому верующему Бог может даровать счастье на время, заставляя его думать, что Он нашел рай на земле. Однако спустя некоторое время это счастье может быть отнято как испытание, чтобы доказать, что человек способен быть счастливым через свою связь с Богом а не через зависимость от другого слабого человека. Эти взлеты и падения не прекратятся, пока мы живем в этом приходящем, ограниченном мире. Именно они придают жизни блеск и притягательность. С другой стороны, это погоня, отражение глубинного поиска каждым человеком абсолютного Бога, способного восполнить нашу неполноценность. Жалок тот, кто думает что разнообразие поцелуев, сексуальных поз или мест для близости может усилить наслаждение, углубить любовь или вознести в сферы невыразимых глубоких смыслов. Реальность же показывает обратное. Чем чаще физическая близость, тем более притупляются чувства, подобно тому, как человек ест без голода. Любящий начинает присыщаться любимым из-за привычки, забывая о возможности потери. Как тогда может возникнуть тоска по любимому? Все это – поиск абсолютного не там, где следует. Счастлив тот, чьи слова и действия направлены на достойную человеческую любовь. Но кто при этом понимает, что человек не может дать полного покоя, и потому сердце его покоится в любви к Богу. Если друг постоянно находится рядом с другом, он присыщается им, замечает его недостатки и жаждет отдыха от него. Но когда друг отсутствует, тоска начинает давить на сердце, и кажется, что жизнь и смерть зависят от встречи с ним. Однако верующий, разлученный с любимым, утешает себя другой стороной ситуации. Он благодарит Бога за вынужденное одиночество, понимая, что Господь хочет, чтобы Он использовал это время для добрых дел, на которые раньше не хватало времени. Если любимый человек не глубоко верует в Бога, то, получив полное духовное удовлетворение от любящего, он часто пресыщается, начинает скучать и ищет другого, чья ценность для него остается загадкой, вызывающей интерес и тоску.